Печь-камин компании Митобел Байкал имеет следующие характеристики. Высота 120 см, ширина 54 см, глубина 47 см. Масса печи камина 165 кг. Номинальная мощность 10 кВт, что позволяет ей отапливать площадь до 100 метров квадратных. Позволяет использовать дрова длиной до 50 см. Подключение дымохода может осуществляться сверху или сзади печи камина. Печь-камин имеет вертикальное устройство с закругленными краями, что явно добавляет к эстетике. Далее мы видим большое панорамное стекло размерами 37,5 на 49 см. В основной дверце располагается механизм пружинного запирания. Мы до конца дверку отводим назад, и дверца фиксируется в открытом положении. Выдвижной ящик оснащен системой Push to Open. Вся регулировка процессом горения осуществляется посредством одного вот такого рычага. Ходит плавно и при этом бесшумно. Зольный ящик. Его размеры составляют у нас 18 на 23 сантиметра. И над ним уже непосредственно в самой камере сгорания у нас располагается колосник чугунный. Здесь уже вся футировка выполнена из вермикулита. Также и пламяотсекатель сверху тоже стоит вермикулитовой пластины толщиной 25 мм. Дожиг дымовых газов также располагается на задней стенке и выполнен в виде такого вот металлического короба с перфорацией по всей его длине. Что касается ручки, она здесь у нас представляет длинный стержень, она не будет греться. 22 градуса спустя час работы печи камина. Кожух является конвекционным, то есть модель не только будет красиво смотреться в интерьере, но еще будет эффективно быстро обогревать помещение. С задней стенки снизу у нас располагается приток воздуха извне, то есть потреблять воздух для горения этот камин может не только с помещения, где он находится, но можно подключить его так, чтобы воздух весь потреблялся с улицы.